Понравилась самодача моих футболистов, понравилось то, как они двигались. Не понравилось то, что они забили голы, но дадим должное игроку, который выше тоже на игру заряженный, тоже с ним наступать было некуда. Получилась боевая игра, которая стала ничейной. Две команды хотели, хотели выиграть. Но, наверное, счет закономерно. Ну, естественно, все знают, что у вас достаточно звездный состав, но сегодня Иван Кривошенко остался в запасе. Это единственная была замена по, по сравнению с прошлым матчем. С чем это было связано и ну, довольно вы флангами своей команды. Ну, Ваню мы поставили по одной причине. Мы хотели скорость на фланге, хотели довериться его ручку, Он очень быстро у нас футболист. Хотели за счет скорости сыграть. Ну, где-то получалось, где-то не получалось где-то его хорошо выглядело, где-то ошибался, так, ну, в принципе, он сыграл достойно. А Ваня тоже находится в хорошей форме, так как выбрали такую тактику на следующий. Одно очко в двух последних матчах заработал Колос, ну, знаете, уже провели анализ, уже знаете, в чем причина и знаете, над чем больше нужно работать. Ну, тяжело сейчас после этой игры как-то что-то проводить анализ так, по этим следам большой отпечаток наложил, на сегодняшний день наложил игра со скалой, где она провалилась и была провальна. И сегодня очень тяжело было после этой игры играть. Цена ошибки была очень велика. Так что она отдала отпечаток. Ну, будем справляться чем-то